Скажите мне, кто куда летит? Как куда? Из Ташкента в Краснодар? Подождите, а я в Турцию. А чё хвастаешься? Ты что, не видишь, люди в Краснодар летят? Что выпендриваешься? Подождите, а мы что, не по одному маршруту все летим? А что? Мы похожи на маршрутка? Это самолет. Мы не ездим по одному маршруту. Бред какой-то получается. Я вообще брала билет до Москвы. А что кричишь? Это будьте Москва. Вот, на, возьми. Это... Что это? Это парашют. Я тебе дверь открою. Над Москвой пролетать будем, толкну. Ты прям Красной площадь приземлишься. Все хорошо будет, ну.